Это еще фокус, ебать. Тут можно, короче, вот так вот еще хуйню заниматься, ебать. По голове, блядь. Пробовал. По-другому нихуя нам не откроют. Да я шучу. У меня калитка открывается, ебать, бабах. Надо фотик менять, короче. Где пуздолх отдал, блядь, проебал нахуй. Я когда узнал, сколько он денег стоит, нахуй, я охуел. Скажи мне, мы зачем живем? Поднимаясь кадр за кадром, видишь реальность, чувствуешь взгляды, переживания, делаешь что-то, что-то меняешь, пытаясь исправить. Клетки отравлены страстью и ядом, сон как кошмар возвращает обратно. Снова и снова эти удары, выстрел на вылет, глаза открываю. Это болезнь, где же врачи? Нету больницы, чтобы лечить. Ты извини, сам разберись, удары прими, огонь потуши. А на ресницы снежинка ложится, медленно тает, солью мешаясь. Плавится снег, упавшая гильза, она браконьер на этой странице. Каждое утро трудно вставать, сны повторяются, кома диван. Серые будни инеем синим рисуют на окнах узоры красиво. Дым в потолок, бит с табаком, слог на листок, в рифму просом. Встал и пишу, черным по белому, просит душа, крылья отрезаны. Это лекарство, противоядие, живая вода, таре стеклянной, она убивает. Я не бухаю, петли рисую, Samsung на экране. Эти маршруты до боли знакомы, образы тоже до боли знакомы. Сюжетные линии, сценарий подобраны. Кто-то кричит, кто-то ругается, кому-то это даже не важно. Я был уже здесь, площадка знакомая, лица прикрытые масками разными, в толпе мешаются, так и безобразно. Куда я попал? Это реальность или мне снится? Ночь карнавальная, хочу подойти, но что-то мешает. Хочу говорить, но рот закрывает. Время летит, ночь продолжается, этот репит реальностью кажется. Снег за окном с грязью мешается, это был сон, глаза открываю. Иний на окнах медленно тает, словно слеза асфальт разбивает. Капля за каплей узоры стекают, солнце лучи тепло пробивает. Чистые стекла, чайник, вода, сахара три и столько же кофе. Какое прекрасное зимнее утро, умылся, оделся, обулся. Ключ провернулся, щелкнул замок и в путь по дороге, по городу. Пачкая обувь, наушники, громкость прибавил. Этот сон, блядь, как-то мне приснился. Тихо и спокойно, как каюте, такой.